Так, чё, чуваки, короче, вроде я запустил на эмуляторе Delta Force Urban Warfare. Да. Так, как начать? По-моему, К надо нажимать. Релиз. Ну, вроде как, я управление запомнил, вроде под себя его сделал. Сейчас посмотрим, что из этого получится. Не совсем со стройками не разобрался, потому что здесь непонятно, как бы. Смена клавиш происходит на джойстике. Все надо контролировать на клавиатуре. Сам здесь есть русский язык. Вот. Ну, сейчас посмотрим, будем разбираться. Надо за сегодня ее пройти, короче. За сегодня въебать ее. Она недолго, по сути, 2 с чем-то часа. Тумаку Колумбия. Есть несколько версий, есть где непонятно, что написано. Ну, русской озвучки нету, только слова, короче. Team One, any movement? That's a negative, John. Okay, let's go to staging positions and stand by to complete. Copy that, John. You sound like you're in a hurry. Let's just say, this is not my favorite thing. What's the matter? You don't like joint operations with the Colombian DEA? Not if joint ops means doing a minor drug bust the local cops could handle. Hey, the local mayor's running for office this year. Least we can do is help him look good. I always knew there was a reason I was risking my life. 20 FPS, мама, блин. John, how about giving us some orders? If you guys cut the yapping, I might be able to. And calling me sir occasionally wouldn't hurt. Okay, ladies, we're getting close. Cut the chatter. Time to get serious. Team 2, move up. Confirming final position. Team 3, move it up. Team 3, good to go. Team 1? Still no movement. Go, go, go! В опс я даже заходить не буду, да. Забей. К нахуй нажму, да и все. А хуй там в опс, ну что там можно поменять, я хуй знаю. Ну пусть так будет оно. Показывай сейчас 60 FPS, все нормально. Не 30, 20. Whatever we'd stumbled across was pretty big. I and the other two guys who'd survived had been officially listed as MIA while the brass tried to find out what the hell was going on. I didn't even begin to suspect how bad this was. Until I got a call from Robert. Robert Jackson was an old friend of the family. Started out as a rookie cop with my father. 30 years later, ended up director of the CIA. Now here I was, waiting to meet him in a downtown Chicago parking garage at 2 a.m. Robert, is that you? Nice to see you again, John. Sorry it's not under more fortunate circumstances. Likewise, Bob. So, what's going on? I take it dragging me out here is connected to Colombia. I'm afraid so. Now, off the record, that was the third Delta Force team we've lost in similar circumstances in the last 2 months. And this meeting means it's not just coincidence. There's someone new on the scene. They seem to have ties into the Russian Mafia. They've got terrorist groups working together who'd normally kill each other on sight. And Colombian drug cartels on their payroll? Most definitely. I need you to work solo with ex-Soviet authorities. Draw out whoever it is and shut them down permanently. Don't you already have a room full of people for this kind of thing? Can't use my regular people. They seem to have a line on our operations. Anticipate every attempt we've made. I've lost a lot of friends. Where do I sign up?
Загрузка. Что-то пиздит за окном еще кто-то, блядь. Hey! You checked the top yet? Relax. Who in their right mind's gonna try breaking into Mr. Stanton's place? Check the top floor, jerk. Okay, okay, I'll check it in a minute. Хуево русского языка нету, бля. Опять за русское, бля. Заебет тебя, да? Описание. Оказывается, что в этом деле замешан торговец оружием по имени Генри Стэнтон. Он гражданин США, но работает большей частью из Мексики. Нам нужно захватить его для допросов. Тактические рекомендации. Установить взрывчатку до того, как противник отойдет. Так, на V вроде нажимать надо. Вот тут у меня мышка, я настроил. Так, значит, на C у меня смена оружия. Получается. That bozo's gonna come up here in a second. I need to take him out. Silently. Где? Шо, еще есть? Ёпты, 13 FPS, как играет это? Блять, тяжело будет. Looks like a comm unit. That could be useful. I can listen to what they're up to. Кожаный коммуникатор может пригодиться, я могу слушать, о чем они говорят. Это патронно. О, сейчас FPS хороший. Опа, че там чувачок идет? Что есть? Прицел, я тут все, хуйню настроил. Ну такие лаги будут, конечно, но в принципе игра терпима, как бы, но. Так, у меня меню УЗИ есть. Это наклон. Вещи, взрывчатка. А как дверь открыть, ебать? Да ПНВ, блядь. Нихуя не понял, как дверь ебану открыть. Это назад. Карта на L. Чё, на пробел тоже карта, блядь. А как дверь? Ой, подожди. Как мне открыть эту хуйню? О, что 9 минут запись идет, охуеть, а что так долго? Бля, что-то не понял, нихуя. Как она не открывается, ёпта? Бля, не открывается, ребят, его. Нихуя, слышь. Блять. Ну я найду, как возобновлено. Так, чё, я, короче, настроил какие-то кнопки, блядь. Вещи, хуй его знает, короче. Looks like a comm unit. That could be useful. Взяли рацию. Может пригодиться. Ну это я понял. Мне карточку надо взять, блядь.
Я ее поднял или нет, нахуй? Как открыть теперь, блядь? Ну, не открывается нихуя, не пойму, как открыть ее, блядь. Ёбаный в рот, блядь, сука. Нахуя мне пойну это, блядь? Буду искать, паузу ставлю. Но... Ну нихуя не происходит. Я не знаю, как открыть эту дверь ебаную нахуй. А что он у меня не работает? У меня не работает. Так, все закрылось. Пиздец, у меня хп нету. Ну как открыть эту дверь, ёбаный в рот, нахуй? Как? Каким хуем, блядь? Давай гранату кину, нахуй, умру просто, и всё, можно, да? Эрис! Вы умерли, нахуй. Да, я знаю, ебать. С самого начала. Я не понимаю, как дверь открыть. Ой, код этот ебаный, ключ-карту ввести. Я все у меня заебись, только я не знаю, как ключ-карту ввести, нахуй. Ебать ее, урод. Ой, бля, как убьете всех гандонов, возобновлю, нахуй. Так, че, блядь, как дверь-то? Детонатор включен, какой детонатор, блядь? Я нихуя не могу понять, как на дверь ебаную включить. Ой, открыть. Ёпта, что это такое? Как открыть нахуй? Я не знаю, ни одна кнопка не взаимодействует. Ох, блядь. А может эти мне откроют, дебилы? Спасибо. Давай быстрее, нахуй. Камер тут нету. Блять, эти кодовые двери пиздец, обыскивает зону. Пусть обыскивает, а чё? Так. Один инвентарь, ебать. Ну, а этот? Я тут видел, у меня аптечки есть. Ахуй, где-то не тут. Ладно, похуй, пойдем. Как-то, блядь, можно наклоняться тоже.
Hit. And losing blood. Пацаны, вы, блядь, меня набили жестко, нахуй. Все. Блядь, где-то лечилки были. А что, это прыжок я сейчас сделал? А что это? Блядь, это пиздец. Ну играть-то еще хоть как-то можно, а... А, вот. На икса вещи, блядь. Выборка. О! О! Понял. Все. И карточку, наверное, там же надо выбирать, нахуй. Короче, игру будем до того проходить, потому что я думаю, что сохранения у меня не останутся. Так, я остался один. Тихо, братух, поебай. Так это я сюда вернулся, нахуй, сюда. Тихо. I better take down his goons before I try to smoke him out. Уберем охрану сейчас я. Тут гляну, что есть там. Ящики не раздалбливаются. Блять, пиздец, я первый раз на этой хуйне. А, нет, пищу второе. Чувак, да ты заебал, слышь. Бля, они еще косые, сука. Упакован. И что дальше, блядь? Поймал, короче, вот прошел, охуеть. Ну, не пройду. Так, далее у нас нака на клавиатуре делал. Рис? Правильно? Сохранить мне надо, да? Сохраниться надо. Проверка статуса карты памяти. Новый файл, требуется один блок. Да. Рис. Рез сохранено. Продолжим в следующей серии, господа.